вот, едем мы домой. Мы как цыгане сегодня. Мы сегодня как цыгане. Едем домой. Наконец-то мы справились. Все, что задумали, сделали. Здесь две бабушки живут. О, видите памятник. Братская могила. Уже сараи у людей порушились, бани. Все зарастает, смотрите. Трава, человеческий рост. Две бабушки стареньких тут живут. А раньше, когда замуж выходила, тут деревня была, боже, даже был магазин. Вот. Ну, это было очень давно, 35 лет назад. Вот такие вот дела. Короче, мы едем. Леха, мы едем. Сена, едем? Едем. Все, мы едем. А ехать нам 15-20 минут.